Christian. Ich möchte zu unserem zweiten Panel hier sehr herzlich einen neu hinzugekommenen Teilnehmer, den ukrainischen Botschafter hier in Berlin, Andriy Melnik, begrüßen. Herzlich willkommen. In der ersten Runde, im ersten Panel, haben wir uns mit der Situation in Europa, insbesondere in Deutschland, beschäftigt in Bezug auf die russische Desinformationskampagne. In dieser zweiten Runde soll es jetzt um die Situation in Russland selbst gehen. Dazu haben wir drei Journalisten und Journalistinnen eingeladen, die aus ihrer eigenen Erfahrung darüber berichten können. Das ist zu meiner Linken hier Maria Stepanova, die Chefredakteurin von Koltaru, Galina Timchenko, Chefredakteurin von Meduza und ein weiter Andrey Lipsky, stellvertretender Chefredakteur der Novaya Gazeta. Anknüpfend an das erste Panel kann man sagen, Desinformation, und zwar systematische Desinformation in Bezug auf den Westen, hat es ja schon in der Sowjetunion gegeben. Seit Anfang der 60er Jahre gab es eine spezielle Abteilung im KGB, die sehr, auch damals schon, das möchte ich betonen, das sehr professionell betrieben hat, die öffentliche Meinung in westlichen Ländern zu beeinflussen. Und im Übrigen, was meistens nicht bekannt ist, diese Abteilung ist nie aufgelöst worden. Die gibt es bis heute, auch in den Nachfolgeorganisationen des KGB, des FSB. Da ist allerdings, das haben wir auch gehört, noch sehr viel Neues dazugekommen. Die Desinformation läuft auch heute noch. Im Moment gerade gibt es eine Diskussion in den russischen Medien nach einem Interview, das der ehemalige FSB-Chef und jetzige Vorsitzende des Sicherheitsrates Patruschew gegeben hat, wo auf eine angebliche Äußerung von Madeleine Albright, damals US-Außenministerin, Bezug genommen wird, dass es Ziel sein müsse, Sibirien von Russland abzuspalten. Das ist ein unheimlich interessanter Fall, weil diese Äußerung geht zurück, das haben jetzt Journalisten unter anderem der russischen Zeitung Widens, die recherchiert, diese Äußerung geht zurück auf ein Interview eines ehemaligen KGB-Generals, der 2006 erzählt hat, dass sie mit seiner Abteilung, die sich nicht, das könnte man, ich weiß gar nicht, wie man das sagen soll auf Deutsch, nicht psychologischer Kriegsführung, sondern Extrasens, übersinnlicher Kriegsführung beschäftigt hat, dass sie sich Ende der 90er Jahre in das Unterbewusstsein von Frau Albright eingeschaltet hätten und da gefunden hätten, dass das eines ihrer Ziele sei. Und es ist so, dass sie heute in Russland sowohl im öffentlichen, aber auch nicht im nicht öffentlichen Raum unheimlich viele Leute finden, die davon überzeugt sind, das ist tatsächlich etwas, was Frau Albright irgendwann einmal gesagt hat. Das ist sozusagen der Kernpunkt US-amerikanischer Politik. Und so wird über solche Sachen auch die öffentliche Meinung in Russland beeinflusst. Zu Zeiten der Sowjetunion war das relativ einfach. Da gab es ein Informationsmonopol, allerdings auch ein kleinen Gegenteil davon, ein Gegenpart davon, das waren die westlichen Radiosender, die in die UdSSR hinein gestrahlt haben, und zwar auf Russisch, Radio for Europe natürlich, BBC, Voice of America, aber auch die Deutsche Welle. Und die Situation oder der Unterschied zu heute ist, dass diese Sender damals in Russland sehr großes Vertrauen bei vielen Menschen besessen haben. Vertrauen insofern, dass man davon ausging, das, was die eigene Presse, wenn man es Presse nennen kann, sagt und schreibt, das muss man mit Vorsicht betrachten. Aber das, was dort aus dem Westen kommt, das ist die Wahrheit. Und heute haben wir eine ganz andere Situation. Und zwar eine andere Situation, dass erstens es sehr, sehr viel Misstrauen allem gegenüber gibt, was aus dem Westen kommt.
und dass sich zweitens dieses Misstrauen auch auf die russischen Medien überträgt, die in Russland, ich würde nicht das Wort oppositionell benutzen, weil ich finde, das Wort oppositionell für Medien ist ein falsches Wort, wenn wir tatsächlich von Presse, von freier Presse reden, sondern von den Massenmedien oder den Medien, die unabhängig sind, unabhängig vom Staat. Wir haben hier auf dem Panel drei Vertreterinnen solcher unabhängiger Medien, die mit unterschiedlichen Schwierigkeiten ihrer Existenz kämpfen. Frau Timchenko ist praktisch exiliert mit ihrem Medium, nachdem ihre ursprüngliche Internetzeitung Lenta.ru feindlich übernommen worden ist, wobei das feindlich nochmal eine ganz besondere Note hat, weil es war der eigene Besitzer, der die Redaktion sozusagen rausgeschmissen hat. Ja, es ist eine Säuberung, Frau Timchenko sagt gerade eine Säuberung. Maria Stepanova mit ihrem ersten Internetprojekt, der Plattform Open Space, hat eine ähnliche Geschichte hinter sich, nur sie ist nicht mit ihren Kolleginnen aus Russland rausgegangen, sondern sie haben versucht über Crowdfunding, oder nicht nur versucht, sondern sie haben über Crowdfunding ein neues Projekt, Kolta.ru, aufgebaut. Und auch die Existenz der Novaya Gazeta, wie Sie wissen, ist nicht sehr einfach. Ich glaube, es war Botschafter Emerson, der heute schon erwähnt hat, Anna Politkovskaya, eine ganze Reihe von Kolleginnen von Herrn Lipsky sind in den vergangenen Jahren ermordet worden und es ist nicht aufgeklärt worden, wer dahinter steht, auch wenn es bei einigen Fällen relativ klar ist. Sie sehen, die Situation ist sehr schwierig. Wir machen es wie eben auch, kurze Inputs von uns hier, etwa 10 Minuten und dann Öffnung der Diskussion hier in die Runde. Den Anfang macht Frau Timchenko, bitteschön. Добрый день, спасибо, что пригласили. Боюсь разочаровать вас, но, скорее всего, мое выступление покажется вам более критическим, чем возможно при цивилизованной дискуссии. Видите ли, я внимательно слушала первую часть дискуссии и поймала себя на мысли, или внезапно подумала, что с очень многими тезисами, озвученными еще до первой дискуссии, я не согласна. Мой личный опыт и мой личный взгляд говорят об обратном. Видите ли, в чем дело? К сожалению, европейские политики и европейские журналисты довольно часто делают одну и ту же ошибку. Они думают, что Россия и Путин играют по правилам. Это могут быть другие правила или какие-то правила. Поверьте, правил больше не существует. Мир изменился навсегда, правил больше не существует. Идея, собственно, российской власти состоит в одном – будь сильным, угрожая всем, и так или иначе кто-то будет твоим сторонником, кто-то из страха. Кого-то можно подкупить, кого-то можно задобрить, кого-то можно просто запугать, но за тобой кто-то пойдет. Это первый тезис. Второй тезис. Вы понимаете, в чем дело? Российская власть еще со времен Мюнхенской речи господин Путин ясно дал понять, что ему все равно, что о нем думает западная общественность. И в этом категорическая разница, драматическая разница с ситуацией позднего Советского Союза, когда Советскому Союзу, тем не менее, никогда не думала, что буду уж хоть что-то говорить хорошее о Советском Союзе, но тем не менее, Советскому Союзу было не совсем все равно, что о нем думают на Западе. Российской нынешней власти совсем все равно, что думает о нем западная общественность, подчеркиваю. Видите ли, в чем дело? Что касается правил игры. Это может быть не очень приличный анекдот, но среди российских либерально настроенных людей он довольно часто вспоминается. Играть с российской властью – это все равно, что играть в шахматы с голубем. Он разметает все фигуры по доске, нагадит на доску и улетит рассказывать всем, как он вас победил. Абсолютно так же ведет себя российская пропаганда. Абсолютно зеркально. Им все равно, что думают российские
или любые другие зрители, правда это или не правда. Они, этот танк поехал, и он не остановится. Абсолютно так же российская власть ведет себя и в отношении СМИ. Если раньше, когда президентом России был Медведев, так называемым президентом России был Дмитрий Медведев, с российскими медиа, в том числе с такими крупными, которые, вот я возглавляла Ленту.ру, это было самое крупное российское интернет-издание, с нами пытались договариваться и выстраивать какие-то отношения. Они были довольно разными, эти отношения с влиятельными СМИ. Но тем не менее, после того, как Владимир Путин пошел на третий срок, мы обнаружили, что за шахматной доской не голод, который может нагадить и разметать фигуры. Мы обнаружили, когда мы подняли глаза от шахматной доски, что напротив нас стоит бейсболист сбитый, который готов снести нам голову. Они не играют по правилам, они меняют правила каждый день так, как им хочется. Это абсолютно как бы не просто игра без правил, это игра так, как они хотят. Немножко параноидально звучит, но тем не менее мне кажется, что это правда. Следующий тезис. Видите ли, в чем дело? Мне кажется, что это надолго. Советский Союз жил без свободных медиа больше 70 лет. И то, что происходит сейчас, это надолго. Мы должны быть готовы, простите меня за цитату из популярного телесериала, там девиз был «Зима близко», да, если мы говорим об «Игре престолов». Да? Так вот, зима уже здесь, и эта зима будет надолго. Поэтому нужно приготовиться к довольно долгому противостоянию. И последний довольно печальный тезис. Вначале я скажу, что, к сожалению, европейские медиа, европейское сообщество уже опоздало. Российская пропагандистская машина уже выиграла эту информационную войну. Где-то год назад я разговаривала с Дмитрием Борисовичем Зиминым. Это глава фонда «Династия», который сейчас объявлен иностранным агентом и вынужден был закрыть. То есть фонд закрылся. Этот фонд поддерживал просветительские образовательные проекты. Он не был политически активным, просто он поддерживал здравый смысл и настоящие общественно важные исследования. Так вот, еще год назад господин Зимин сказал мне: мы для фонда выработали такую стратегию. Мы не хотим создавать ничего нового, у нас нет на это сил. Мы должны поддержать то живое, что еще осталось в России. И вот мне кажется, в этой парадигме, к сожалению, сейчас и придется действовать европейским медиа, европейским чиновникам и европейской общественности. Поддерживать то живое, что пока еще может выжить и пока еще может существовать. А говоря об оценке ситуации на медиарынке в России, я не могу еще раз, к сожалению, не сказать, что довольно, к сожалению, мои коллеги на Западе довольно просто представляют ситуацию. Она много сложнее. Может быть, опять же, это не понравится, но пример с господином Гальденцвайгом некорректен. Господин Гальденцвайг 12 лет работал на телеканал НТВ до последнего времени, а пропаганда идет последние 2 года. И все эти годы он мог мириться с этой пропагандой. Делать из него героя неправильно. Да, он такой же журналист, и мы также должны защищать его права. Но он не герой. Вот Павел Каныгин из «Новой газеты», человек, который, один из немногих, кто доносит нам достоверную, объективную информацию с востока Украины. Да, вот это герой. А господин Гальденцвайг, как мне кажется, просто в какой-то момент сделал свой личный выбор. И это просто иллюстрация к тому, что, к сожалению, западные коллеги не всегда понимают настоящую ситуацию в России. Давайте вернемся, то есть если возможно, я буду говорить о близкой мне сфере, и это интернет. Здесь уделялось огромное внимание проблеме троллей. Видите ли, в чем дело? Тролли – вещь победимая. И как бы, когда я работала в Ленте.ру, у меня было 2,5 миллиона посетителей в день и 20 миллионов аудиторий в месяц. И поверьте мне, я знаю, что такое работать с большим количеством троллей. Это ситуация техническая, это ситуация политического волевого решения, и эта ситуация техническая, она требует очень маленьких финансовых затрат. А вот то, о чем западные коллеги не догадываются, так это о том, что они стоят на одной ноге. Мы услышали, что
значит, Европейский Союз или Атлантический Совет или Nordic Council хотят сделать некий хаб для представления независимой информации русскоязычным пользователям. Мы знаем о планах Евросоюза открыть в Эстонии канал для русских эстонцев. Мы знаем, что в Латвии этот проект пока заморожен. Но вопрос в том, окей, вы сделаете этот канал, а кто будет заниматься его дистрибуцией? Как вы сможете достучаться до вашей аудитории в обстановке, когда Российская Государственная Дума принимает один закон хуже другого? За прошлый месяц был принят закон о нежелательных организациях. Уже вчера Совет Федерации составил список нежелательных организаций. В основном там присутствуют правозащитные организации. Но автор этого закона сказал, что мы будем обращаться в полной мере и к медиа вносить в этот список, и мы будем в этот список вносить коммерческие организации. Что это означает? Что те русские организации, которые будут взаимодействовать с нежелательными организациями, подвергнутся преследованию. Причем это преследование будет уголовным. Вы понимаете, что можно создать прекрасный хаб для контента, который будет отражать независимую точку зрения. Можно собрать прекрасных журналистов, можно делать большие мультимедийные проекты. Но у вас не будет шансов достучаться до русскоязычной или русской аудитории, если ваша организация будет признана нежелательной. Если вас заблокируют завтра, а мы знаем, что по решениям городских и районных судов блокируют такие сервисы, как Facebook, YouTube и Twitter. Если завтра заблокируют в России, готовы ли европейские коллеги к тому, что у них больше не будет аудитории, им не на кого будет вещать. Делаются ли какие-то технические шаги для того, чтобы преодолеть, например, блокировки? Поверьте, тролли не самая главная проблема. Самая главная проблема, что российская власть, которая играет, повторяю, не по правилам, в любой момент может отрезать любого из вас от любой аудитории. В чем лично я вижу путь? На самом деле, блестящих журналистов, блестящих расследователей и на Западе, и в России, и в Украине очень много. Довольно мало медиа-менеджеров, которые выстраивали бы не контентную контрпропаганду, а которые выстраивали бы стратегию медиа, которые должны вещать на русских и русскоязычных. Нам нужны стратеги, нам нужны настоящие медиа-менеджеры, потому что каналы дистрибуции, которые, по которым ваш контент может дойти до читателей, неважно, немецкие ли это читатели, русские ли это читатели, не знаю, латыши ли это русскоязычные, совершенно все равно. Но необходимо выстраивать, нельзя складывать все яйца в одну корзину. Нужно выстраивать каналы дистрибуции. Например, какие из влиятельных западных СМИ имеют свои популярные страницы в самой популярной российской социальной сети ВКонтакте? Пожалуй, никто. Правда? Кто из популярных западных медиа ведет русскоязычный твиттер для того, чтобы поставлять независимую информацию? А ведь это работа одного человека. Это очень маленькие деньги. Такого рода микроменеджмент может спасти гораздо больше, чем вкладывание миллиардов или миллионов в отдельные каналы. Я думаю, что если я не вышла, то я могу сказать пару слов о Балтии, если есть. Вышло. Окей. Тогда, если будут вопросы отдельно про ситуацию в балтийских странах, я могу ответить на вопросы. Вот, собственно, практически. Давайте 2 минуты на Балтии. Хорошо. Если говорить о ситуации в балтийских странах, к сожалению, я могу охарактеризовать эту ситуацию как катастрофическую. Я абсолютно согласна с Борисом, который сказал одну потрясающую вещь, которая прошла незамеченной. Видите ли, в чем дело? Страны Балтии на 20 лет,
когда приняли закон о том, что они не будут вещать на русском языке, на 20 лет оставили свою аудиторию наедине с российскими каналами. И видите ли, в чем дело? Пропаганда родилась не вчера, но аудитория балтийская, русскоязычная, строилась не вокруг пропаганды, а вокруг классных шоу, которые покупали на Западе, а вокруг потрясающих совершенно конкурсов, вокруг очень популярных сериалов, которые начали выходить на российских каналах одновременно с Западом. И аудитория стала доверять этим каналам. И вот когда они вырастили эту аудиторию, когда она стала им доверять, туда имплементировали пропаганду, внутрь. И теперь уже эта аудитория целиком их. Делать новый канал вы вряд ли сможете. Я совершенно согласна с коллегой, что есть огромное количество белых пятен и зон, которые не освещают российские каналы. И именно там и лежит точка приложения. Как бы эстонцы в этом смысле строят свой канал со словами, телевизионный канал европейский, со словами «это для вас, мы готовы, чтобы как бы вы получили свой собственный канал, который будет отражать вашу точку зрения». Но никто снова не говорит о том, как они будут уводить эту аудиторию у федеральных российских каналов, у которых она уже есть. Попробуйте увести девушку от молодого человека, которого она любит, даже если он подлец. Иногда получается. Очень редко получается. Поэтому мне кажется, что прав Борис и права коллега, который говорит, что нам необходимо работать по темам, которые не освещаются федеральными каналами, раз. И два, нам необходим очень мощный медиа-менеджмент, который разработал бы стратегию дистрибуции, стратегию рекламы и стратегию привлечения аудитории не только политической повесткой. Как вы знаете, в России очень часто шутят, что на самом деле Советский Союз развалили Beatles и Rolling Stones, потому что все их любили и все хотели слушать. И вот как только медиа-менеджеры на Западе поймут, что не только на новостях и на политике строится аудитория, что ее нужно привлекать всеми доступными способами, что нужно идти туда, где ваша аудитория, что нужно разрабатывать новые каналы дистрибуции, только тогда что-то можно будет сделать. Vielen Dank. Wir gehen gleich weiter. Мария Степанова. Коллеги, добрый день. Галина Тимченко нарисовала крайне мрачную картину. Я могу только подписаться под каждым словом. Действительно, так дела и обстоят. То есть общая логика развития в российском медийном поле остается стабильной, но это такая путинская стабильность, да, логика постоянного ухудшения. И потому что в последние несколько лет окончательно стало ясно, что главная задача действующей власти – это сохранение некоторого статус-кво, то есть консервация наличного положения вещей любой ценой. И потому что нынешняя картина, она неестественна. Она результат последовательно осуществляемых усилий, результат многолетнего плана по трансформации российского медийного поля из четвертой власти в хорошо отлаженную пропагандистскую машину. В эту трансформацию были вложены огромные средства, огромные силы. И она подразумевает не только прямое уничтожение немногих оставшихся независимых СМИ, но и создание ситуации, в которой любая помощь таким изданиям, любое коммерческое или некоммерческое партнерство становится фактически невозможной. Разница может быть в том, что в последние годы и месяцы оптический аппарат стал более тонко настроен. То есть если раньше предметом пристального интереса власти были мейджоры, телеканалы, радиостанции, интернет-ресурсы с огромной аудиторией, миллионные, да, стоп-пятерки, как Лента.ру. А теперь изданий с непровластной позицией осталось так мало, что любое их движение в публичном поле становится, вызывает у власти пристальный интерес, немедленную реакцию. Уровень контроля невозможно переоценить. Вот простейший пример из недавно появившихся в свободном обращении распечаток переписки Володинского ведомства с веренными им лояльными СМИ. Заместитель Володина переписывается с главой ТАСС, одного из крупнейших российских информационных агентств, по важнейшему поводу. ТАСС опубликовал фотографию Навального, где Навальный слишком хорошо выглядит. Ее надо немедленно заменить на какую-нибудь пострашнее. Эта машина пропагандистская, она с равной эффективностью работает на две стороны. С одной стороны, когда мы говорим о пропаганде, направленной на Запад,
Здесь надо понимать, мне кажется, один важный сюжет. Пропаганда цинично эксплуатирует самые базовые основы западной демократической системы, аксиомы, на которых она зиждется. Пропаганда тоталитарного государства, по логике Кремля, должна восприниматься на Западе в рамках демократической процедуры. А пропагандистские СМИ авторитарного государства требуют, чтобы им было предоставлено пространство и внимание западного мира, потому что иначе это получается как-то недемократично. Это проблема, которую еще предстоит осмыслить, с которой предстоит работать. С другой стороны, обращаясь вовнутрь, да, власть работает гораздо проще и примитивнее. Она просто делает неслышными любые независимые голоса, да, которые доносятся изнутри. В последние месяцы эта логика еще интенсифицируется. И я думаю, что это будет происходить по нарастающей по мере затухания российско-украинского конфликта. Потому что если раньше общественное негодование искусно нагнеталось и направлялось на внешнего врага, то теперь особенно важной становится фигура внутреннего врага. Этот тренд становится лидирующим. И, безусловно, с выходом закона о нежелательных организациях, который способен эффективно парализовать работу, например, иностранных фондов в России, это станет особенно очевидным. При этом интересно, что разговор о Западе, о западных фондах, о западных грантах, как о механизме для осуществления антироссийской деятельности, становится основой нынешней властной риторики. Последний пример – позавчерашнее высказывание Путина. Страшная сказка о том, как западные НКО прочесывают российскую глубинку в поисках талантливых школьников для того, чтобы их обольстить, дать им грант и вывести из России. Здесь важно понимать, что этот комический сюжет – это не гипербола, не прием, не гротеск. Для Путина это не риторическая фигура. Властная элита в России действительно на самом деле рассматривает актуальную политику исключительно в конспирологическом ключе. Вспомним недавнее интервью Патрушева, которое Йенс уже упоминал сегодня. Да? Он описывает там Майдан как удачно осуществленную операцию западных спецслужб. То есть за Украиной, за людьми Майдана полностью отрицается какая бы то ни была персональная воля, какая-то осознанная позиция. Это клише, это общее место того, что вот можно назвать путинским бессознательным, оно тоже заслуживает отдельной рефлексии. Речь буквально идет о том, что за обществом и за его персонификациями, от общественных движений и организаций до частных лиц, отрицается, искренне отрицается всякая субъектность. Собственно, отсюда и борьба с независимой прессой. Потому что если исходить из этой позиции, независимость прессы – это оксюморон. Пресса – это только средство, это рычаг, это инструмент, позволяющий влиять. А политические события в России вовне, конечно же, властью мыслятся исключительно в терминах спецопераций, спецслужб. В этой логике, скажем, революция 17 года – это удачная работа немецких спецслужб, а реформы Петра Великого, очевидно, голландских. Здесь есть еще один важный сюжет. Он такой, что да, конечно, они повсюду. Когда мы отказываем обществу в субъектности, под вопрос ставится сам институт экспертизы. И это еще один важный пласт кремлевской работы по манипулированию общественным сознанием. На сегодняшний день прямо на наших глазах в России происходит не просто размывание экспертного сообщества, но сознательный демонтаж экспертизы как института общественного контроля. И это делается по старинной логике, создается информационный шум. То есть также, собственно, работают и вот эти вот машины по производству троллей. Но также работает теперь официальная пресса, которая ежедневно предоставляет слово на десятках телеканалов, сайтов, радиостанций. На правах эксперта слово предоставляется людям, о которых буквально никто ничего не знает. Это историки слэш-астрологи, преподаватели никому неизвестных вузов, какие-то фрики, которые несут ангажированную ерунду, постепенно размывая само представление о том, что экспертная оценка возможна. И в этом смысле разгром фонда «Династия», который внес огромный вклад в развитие, в существование российской науки, он очень логичен. В некотором смысле сама задача пропагандистской машины – дискредитировать и упразднить идею оценки, идею точного знания, которое было бы независимо от экспертной конъюнктуры, от политической конъюнктуры. И все это приводит, уже привело к
полному упадку публичной сферы в целом и журналистики в частности. Лучшие авторы нулевых годов часто вытесняются на обочину профессии, печатаются в немногих оставшихся маргинализированных с точки зрения аудитории изданиях, покидают страну. Исчезают не только журналисты, но и целые жанры. С другой стороны, для работников государственных СМИ и для студентов факультетов журналистики вводится на глазах новый нравственный кодекс, согласно которому любое утверждение допустимо, а натяжки, домыслы, подкуп источников – это такая неотъемлемая часть журналистской работы. Закон, который был принят прошлой осенью, ограничивает долю иностранных акционеров российских СМИ. Это значит, что в новых условиях свободными оказываются только СМИ, которые формально защищены чужим государственным суверенитетом. Раньше, в советские годы, да, эту группу медиа называли вражескими голосами. Я имею в виду «Голос Америки», «Радио Свобода», «Немецкую волну», «Русскую службу BBC». Есть показательная история с русской службой BBC, которая отказалась по требованию Роскомнадзора удалить с сайта материалы, посвященные акции «Марш за федерализацию Сибири». И, вопреки угрозам со стороны Роскомнадзора, избежала каких бы то ни было репрессий. Это говорит о том, что у так называемых голосов есть некоторый особый статус в медийном поле. Но это касается только голосов. И, по моему ощущению, с принятием закона о нежелательных организациях этот период относительно мирного существования скоро закончится, и закончится плохо. Собственно, именно в медиаполе последствия закона о нежелательных организациях будут особенно катастрофическими. Его принятие еще сильнее усложнит ситуацию для тех немногих изданий, которые пытаются работать внутри России. Медиа в России давно перестала быть бизнесом. Для владельцев риски, связанные с владением такой собственностью, сильно перекрывают финансовый и репутационный выигрыш. От медиа-активов пытаются избавиться, перекидывают их от инвестора к инвестору, как горячую картофельную. Кадровые стратегические решения уже давно принимаются без учета бизнес-составляющей. В этой ситуации даже меценатская модель существования медиа начинает восприниматься как политический жест. При этом любое сотрудничество с западными фондами в ближайшие месяцы будет для российских медиа сводиться к нулю. Ну, мне здесь недалеко ходить за примерами. Для нашего сайта, который работает последние 3 года как некоммерческая общественная СМИ, которая выживает за счет краудфандинга и за счет партнерских программ, в том числе и с западными фондами, вот в том числе с фондом Бёля, да, с которым мы считаем за честь сотрудничать. Сейчас наша финансовая ситуация и само выживание нашего сайта оказывается под угрозой. Например, НКО, с которым мы работаем, больше не может принимать участие в партнерских программах с западными фондами. Мы сейчас обсуждаем решение о перерегистрации нашего сайта где-нибудь не в России. Ну и очевидным образом это только начало большого пути. Исторический опыт подсказывает, что издания, которые готовы транслировать идеи, враждебные установившемуся в России политическому режиму, не занимаясь при этом пропагандой, в весьма близкой перспективе будут вынуждены едва ли не поголовно выйти из-под российской юрисдикции и перебазироваться за границу. В этом смысле у нас есть хороший пример. Да, можно начать с колокола, издававшегося Герценом в XIX веке в Лондоне, и продолжить именно «Медузы» Галины Тимченко. Да. Издания, которые не имеют такой возможности, будут вынуждены мутировать. И только догадываться можно, в какую сторону. Конечно, этой судьбы хотелось бы избежать. Спасибо. Vielen Dank, Maria. Zweimal ist hier die Stiftung von Dmitri Simin, Dynastia, erwähnt worden, dass sie geschlossen sei. Das ist glücklicherweise noch nicht der Fall. Sie ist im Moment noch offen und es gibt sozusagen eine kleine Hängepartie, eine kleine Chance, dass es noch weitergeht. Aber wahrscheinlich ist es, dass die Stiftung, die eben auch sehr viele Medienprojekte unterstützt, dass die Stiftung dann nicht mehr in der Form weitermachen kann, in der sie das bisher gemacht hat. Das ist sehr stark in der Logik vieler Verschlechterungen, die wir unter Putin in den vergangenen 15 Jahren gesehen haben. Es gibt immer einen großen Schlag, also wie jetzt zum Beispiel. Danke.
Ich hoffe, wir werden. Ja. Andrey Lipsky sagt, das sei. Ja. Also hier bei mir wird gesagt, das sei die Kraft der Worte oder eine übersinnliche Attacke. Ich glaube, es waren eher die Füße. Ja, vielleicht machen wir eine ganz kurze Pause, bis die Mikrofone wieder auf dem Tisch sind. Und ich bin noch zu hören, Walter, ja? Ja, gut. Manchmal ist es so, dass wenn diese Kette der Mikrofone unterbrochen ist, dass das dann nicht mehr funktioniert. Okay, machen wir weiter. Also es gibt noch eine kleine Chance, dass die Stiftung Dynastia weitermachen kann, aber wahrscheinlich eben nicht in der Form, in der es vorher gewesen ist. Das ist die Logik vieler Verschlechterungen unter Putin. Erst wird zugemacht und dann wird darüber geredet, dass man vielleicht doch nicht ganz so zumacht, aber einige Verschlechterungen hinnimmt, damit man dann doch weitermachen kann. Als nächstes möchte ich jetzt bitten, Andrey Lipsky. Можно. Um dann danach hier in die allgemeine Diskussion einzutreten. Bitte, Andrey. Я даже боюсь начинать. Говорят, что экстрасенсы, мракобесие. Вот, пожалуйста, вот пример того, как это действует. Значит, принцип «ladies first» лишил меня возможности поговорить на многие волновавшие темы, потому что мои коллеги сделали это просто блистательно. Поэтому я попытаюсь тоже немножечко поворчать по поводу нашей ситуации и по поводу того, что здесь высказывалось до меня, немножечко поспорить. Вообще, когда мы пытаемся понять ситуацию, когда мы выстраиваем какую-то стратегию, вот, неплохо начинать все-таки, как это делают хорошие врачи, с диагноза. И у меня иногда есть ощущение, что с диагностикой того, что происходит в российском обществе, не все в порядке. И поэтому зачастую принимаются, с моей точки зрения, не всегда верные решения, даже из самых благих пожеланий. Значит, пункт первый моей программы. Для того, что происходит сегодня в России, события на Украине, вот я там вижу флаг все время украинский в окно, напротив консульства. Посольство, извините. А там была табличка консульства, я видел. Это, в общем-то, факультатив. Это удачный повод для реализации той программы, которую взяла на вооружение та команда, которую некоторые называют Путиным. Это не Путин, это целая команда. В свое время было такое выражение «коллективный Ельцин». А мы имеем сейчас перед собой коллективного Путина. Команда была, с моей точки зрения, сильно напугана тем, что происходило у нас в 2011-2012 году. Так постепенно нарастало какое-то недовольство какого-то просвещенного класса. И
была реальная реакция, что с этим надо кончать. С этим надо кончать. Это опасно, это развитие опасно. Разговоры про оранжевые революции – это всего-навсего рассуждение о России. Вот эти фобии по поводу того, что там происходило в Грузии, на Украине один раз, два, это ложилось на большую озабоченность правящей группы своей последующей судьбы. Та схема, которая оказалась реализована, она удивительно проста. Есть внешний враг, который поддерживает нежелательные для нас изменения, а те, кто внутри, поддерживает там тех, кто хочет изменений, и которые, как правильно сказала Маша, вроде бы как лишены субъектности. Это не они придумали, что им хочется изменить жизнь, а это американцы, это Европа и вообще вся эта гнилая демократия. Да? Но те, кто поддерживает внутри желание людей решить свою судьбу, и кто выступает против курса, это пятая колонна. И никого не смущает, что пятая колонна заимствована из фашистской, в общем-то, лексики, франкистская, да, и что она победила, кстати. Вот, это позволяет сплотить российское общество, которое сплачивается только в случае вот форсированно внедряемой в голову идеи о какой-то внешней угрозе и внутренней угрозе. Что связано? То есть это схема свой-чужой. Вот наши социологи и наши социальные психологи давно изучили этот феномен. И это не вопрос сегодняшних дней. Это произошло значительно раньше. Вот, феномен таков, что российское общество крайне атомизировано. Это самое, пожалуй, несолидарное общество, если брать Европу. Были такие исследования, которые проводились целиком в Европе, практически во всех странах. Выяснилось, что российское общество наиболее атомизированное. Но оно реагирует только на один объединяющий импульс. Этот импульс – это враг. Враг. Значит, и тогда происходят странные вещи. Они происходят не только там с путинским большинством, так называемым. Они происходят во всем обществе. Во всем обществе вдруг появляется масса каких-то странных ренегатов демократии. То есть люди, которые вчера еще говорили о каких-то базовых демократических ценностях, как только они ощущают вот эту вот массированную обработку в сторону вот осажденной крепости, угрозы извне, вот, то они вдруг начинают менять свои ориентиры и говорят, мы, конечно, там за свободу, но не в таких же условиях, когда, понимаете ли, это угрожает стране, и нам надо сплотиться. Значит, это трагическая ситуация. И, кстати, это, с моей точки зрения, вот у меня это вызывает очень такое, и я не боюсь этого сказать, даже если меня обвинят в том, что я какой-то этот Путин-Ферштейн, да? Что санкции, которые мыслятся как механизм, давления на Москву в нужном направлении, вот парадоксальным образом осуществляет совершенно обратную работу. То есть они еще больше сплачивают вот это российское общество перед внешней угрозой. То есть санкционная война воспринимается как, с одной стороны, угроза со стороны Запада, вот, а ответные действия по принципу
молодцы ребята в Кремле, вот они правильно на это среагировали. То есть понять это логически, видимо, сложно упорядоченному европейскому мозгу. Но это, к сожалению, так. Потому что вся политика, которая ведется сегодня, апеллирует не к разуму, не к здравому смыслу. Она апеллирует к мифам, она апеллирует к чувствам, она апеллирует к подсознательному. Вот. И это не только использование там нейролингвистического программирования в работе телевидения. Это попытка обратиться к таким глубинным болезням российского общества, которые, вообще-то говоря, накопились за последнее время и сейчас выходят наружу под воздействием того, что называют пропагандой или дезинформацией. Я уверен, что никакая пропаганда и дезинформация не смогла бы так перекроить российское общество. Это возможно только на кратком отрезке времени, и это мы видели неоднократно. Когда телевизионное воздействие сворачивает мозги, а потом через некоторое время мозги возвращаются обратно. Я не хочу приводить примеры, их было очень много в истории последнего времени. Здесь мне кажется, что эта пропаганда попала в какие-то болевые точки российского общества, которые связаны с какими-то глубокими обидами на то, что вот Запад нас не принял, вот он все время говорит, что мы не такие, мы плохие, там у нас коррупция, у нас все не так, мы пошли навстречу. Вот Путин позвонил Бушу первым в 2001 году, а в ответ никакой взаимности. Это, вообще-то говоря, комплекс такого отвергнутого любовника. Вот. Но это есть, и это работает. Пропаганда попала на очень болезненные точки национального сознания страны, которая как бы недооформилась как страна и как государство. И главное преступление элиты состоит в том, я вынужден слово элиты все брать в кавычки, но а другого слова никто не придумал. Понимаете, вот то, что сейчас руководит страной, вот по привычке называется элитой. Ну, поскольку у меня нет другого слова, я его использую. Но вообще как-то не хочется его употреблять. Элита – это все-таки что-то такое качество. Так вот, главное преступление как раз состоит в том, что эта элита использовала самые темные, самые такие опасные, так сказать, стороны национального сознания. Она на них играет. Вот, и эта игра опасна и России, и окружающему миру. Не в том смысле, что Россия завтра пойдет оккупировать Балтию. Не пойдет Россия оккупировать ни Балтию, там, ни Польшу. Это тоже, в общем-то, вздор. Это тоже из войны мифов. Но дело в том, что то, что Россия не будет оккупировать Балтию и там, Польшу, вот, вовсе не следует, что все в порядке и все это нормализуется. Превращение на глазах страны в очень больного, такого опасного человека, у которого нарушена координация движений, который похож на там, слона в посудной лавке, ну, это опасно для всех. И еще о дезинформации. Я на этом завершаю, потому что характерные движения уже сделаны пальцем. И к ним надо прислушиваться, конечно. Значит, вы знаете, нету монополии, нету информационной монополии в России, по большому счету, если всерьез это анализировать. А по большому счету, ну, послушайте, значит, 80 примерно миллионов уже юзеров интернет, около 80, да, к концу 2014 года было.
и оснащенность как бы доступом к альтернативным источникам информации по России что-то около 50%, 56%, по-моему, да, Галь? Что-то так. А по крупным городам, миллионникам, Москва, Санкт-Петербург и еще там, я не знаю, с десяток городов, это примерно там, не знаю, это 65%, так? При этом люди, даже использующие альтернативные источники информации, не желают верить тому, что находится в этих альтернативных источниках информации. Они склонны, даже если это им кажется не совсем корректным и в чем-то лживым, доверять телевидению, федеральным каналам телевидения, которые охватывают всю страну. То есть в России есть, конечно, места, где есть только федеральные каналы, но а куда же мы денем вот те крупные города, где живет наш креативный класс, да, который был мотором тех выступлений, которые были в 2011-2012 году? То есть люди почему-то поверили, то есть сознательно зачастую верят именно вот этим вот источником информации. Вот над чем стоило бы задуматься. Это не просто путинское большинство, вот это пассивное и такое не очень креативное. К сожалению, эта история захватила и гораздо более широкие круги людей, в том числе, вроде бы, казалось, думающих людей. Вот. И последняя ремарка – это в развитии того, о чем говорила Галина. Значит, я категорический противник всякой контрпропаганды, всякой того, что называется там psychological war. Вот это вот, вот вы нам по башке, а мы вам под зад там дадим. Это абсолютно бесперспективная история. Вот. Мне сейчас кажется, что надо делать все для того, чтобы не уменьшать каналы столкновения какого-то нормального, творческого столкновения российского общества и внешнего мира, западного общества, западных обществ. Не надо отменять какие-то культурные обмены. Надо как можно больше контактировать. Мне кажется, ошибкой было то, что Европа не двинулась более активно в направлении снятия визового обмена в свое время. Я думаю, что мы в известной степени сейчас черпаем, так сказать, то, что, так сказать, тогда было недоделано. У нас 18% россиян только имеют заграничные паспорта, а ездят постоянно, ну, более-менее постоянно за границу меньше 10%, а большая часть из них ездит в Турцию и Египет на курорт. Необходимо больше контактов, больше, так сказать, знания друг о друге, контактов, я не знаю, каких угодно, молодежных, детских. Я понимаю, что в условиях того, о чем говорили коллеги, это все сложнее делать, но это надо делать. Давайте вспомним роль не только Beatles и Rolling Stones, вспомним джазовые вечера по Voice of America Канновера. Давайте вспомним роль выставки, американской выставки 58-го года в Сокольниках. Вы знаете, вот культурное общение на уровне идей, на уровне вещей и все такое прочее, это принципиально важная вещь. И это единственный способ, который, при помощи которого можно как-то вот демпфировать, извиняюсь, нет, плохое выражение, ну просто уменьшить вот это мерзкое влияние того, что мы на себе испытываем. Спасибо. Vielen Dank auch Andrey Lipsky. Wir sind nun schon eigentlich aus der Zeit. Laut Programm fängt gerade die Mittagspause an. Das geht natürlich nicht. Deswegen werden wir noch etwa 20 Minuten draufgeben. Sehr viel mehr können wir aber nicht, weil wir nach der Mittagspause pünktlich anfangen müssen, weil es nach dieser Veranstaltung dann danach noch eine weitere Veranstaltung gibt und wir also nicht uns weiter nach hinten bewegen können, leider. Einige Wortmeldungen gibt es schon, die habe ich schon aufgeschrieben. Ich möchte auch die Kollegin hinter mir bitten, die ich leider nicht sehen kann, mir ein Zeichen zu geben. Ich werde ab und an mal mich umgucken. Wir machen eine Runde Fragen,
kurze Anmerkungen und bitte tatsächlich kurze Anmerkungen. Und um dann hier nochmal wirklich ganz kurz auf das Podium zurückzukommen. Als erstes hatte ich Herrn Herzinger gesehen, dann Boris Reitschuster und dann werde ich weitermachen. Sehe ich schon. Ja, ich danke Ihnen allen drei sehr, sehr herzlich für diese Diskussion. Ja, danke Ihnen allen dreien sehr, sehr herzlich für diese hochinteressanten Einblicke in die russische Situation. Ich habe eine Frage an Frau Timchenko. Sie sagten, es gibt keine Regeln, nach denen Putin spielt. Ist das aber nicht genau die Regel, nach der er spielt, keine Regeln zu haben, nämlich die vollständige Unberechenbarkeit, nicht nur im Land, auch in der internationalen Politik. Das ist eben die Regel, dass man sich schlicht und einfach nicht weiß, wie man mit ihm umgehen soll, wenn man sich nicht ausrechnen kann, was er, also ich glaube, ist das nicht ein mächtiges, ein wichtig, also ein Machtinstrument, das man ja im Grunde eigentlich auch aus dem Stalinismus schon kennt, nicht? Wo man sozusagen einen Tag wegen Linksabweichung in Gulag kommen konnte und wenn man wieder rausgekommen ist, dann machte die Partei gerade eine Kampagne gegen Rechtsabweichung und dann zogen sie das Geständnis raus, wo stand, dass er den Linksabweichung verurteilt und sagte, du bist ein Rechtsabweichler und gehst wieder in den Bau. So, und zweitens sagten Sie, Putin ist gar nicht, interessiert überhaupt nicht, was im Westen über ihn gedacht wird. Wie erklärt man sich dann, dass er solche ungeheuren Anstrengungen unternimmt, gerade in Europa, sozusagen Bündnispartner meistens in der extremen Rechten, aber auch natürlich in der extremen Linken zu finden? Es scheint mir schon irgendwie einleuchtend zu sein, dass er darauf pfeift, geliebt zu werden im Westen. Das mit Sicherheit ist auch mein Eindruck. Aber doch, dass er großen Wert darauf legt, gefürchtet zu werden und bewundert zu werden von denen, die sagen, hier ist alles uns zu dekadent und so. Und der hat, Karl hat wenigstens Eier, der zeigt es den Amerikanern mal. Also wie würden Sie das einschätzen? Ist das nicht doch sehr wichtig für ihn, wie er im Westen angesehen wird? Danke. Ich habe jetzt 6 Wortmeldungen drauf und möchte es damit auch beschränken, weil wir kommen sonst leider mit der Zeit nicht voran. Nächste, Boris Reitschuster. Спасибо большое, Галина. Замечательная идея с переводами с русскими страницами. Проблема, что при нашей экономике у них экономического стимула нету. Но я думаю, это можно было бы взять как идею, чтобы это как-то скоординировать, и чтобы был сайт, как и на СМИ, который достаточно манипулятивно это в одну сторону делает, и такой хороший сайт делает. Я думаю, это прекрасная идея, ее надо бы продвинуть. Насчет телевидения, что Россия может ее отключать, если туда она направлена, да, но у нас от 4 до 6 миллионов немцев, и я думаю, их отлучать нельзя, и нельзя отлучать то, что они расскажут друзьям и родственникам в России, что они слышат. Андрей, я не согласен, ты говоришь, санкции, они вредные. Я думаю, вредные в первую очередь контрсанкции, которые Путин принимал, потому что они больше всего касаются людей. Ты это объяснила немножко как такой сугубо русский весь этот феномен, да, антиамериканизм, это чувство обиженности. В этой конференции в Лондоне я выучил, что это, видать, все-таки более закономерные такие вещи. В Венесуэле то же самое, в Сирии то же самое, в Китае то же самое. Я думаю, поэтому этот фокус, может, это не только Россия. Насчет Прибалтики, что не наступит, да, твои слова Богу в уши, я не совсем разделяю твой оптимизм, но надеюсь, ты прав. Нет монополии на СМИ. Согласен, они гораздо хитрее, чем Советский Союз, но у них полная монополия на 90% аудитории, которые решают все, и с этой монополией они там очень сильно яд используют, и это самое опасное. И самое последнее, я вернусь еще раз, вы много рассказывали о примерах, что делается в СМИ, когда там главному редактору из-за фотографии что-то говорит. Вы говорили, все-таки они журналисты, для меня они уже не журналисты. Когда они призывают на НТВ к убийству Ольги
ли романовни, мы не можем сказать, мы их защищаем как журналистов. Мы не можем врача, который людям дает яд, мы не можем сказать, он врач. И Жанна Немцова, она правильно говорит, эта пропаганда, она убивает. И мы поэтому, мы не должны им так спрятаться за этим ярликом. И тут меня ваша позиция тоже еще интересует. Вы считаете, что, например, репортеры без границ, они должны защищать таких людей, которые призывают убить Ольгу Романовну в прямом эфире? Или все-таки надо сказать, они поставили сами себя за общество журналистское? Dankeschön, Herr Deborah Lascheras. Yeah, it's been a catastrophe here. Thank you very much. It is refreshing to listen to our Russian friends, because one of the problems that I think we have in Europe is that this collective Putin area has triumphed in Europe as well. We only see Russia through Putin, and we only want, when we talk about engaging with Russia, we only talk about the system. So in that regard, I think we need to do our own soul searching. Now, a practical question: what about media such as Russia Today, which are massive in the Spanish-speaking population, and do you think we should engage with them? Because in our organization, we have second thoughts about it. Clearly, they're not targeting the Russian audience, but the Spanish-speaking audience, or the Serbian-speaking audience in the Balkans, but it's an open question. And secondly, there's the increasing perception among some decision-making circles in Europe that we have to give up on Russian civil society, that the regime is so entrenched that we need to dig in and stop programs. And that includes, for instance, the question of visa liberalization. I'd like to get your views on that. I know it's a broad question, though. Thank you. Vielen Dank, Hannes Adomeit. Ja, danke. Wir haben eine ganze Menge gehört darüber, wie von der russischen Propaganda der Westen behandelt wird. Mich würde interessieren, da war ja in der offiziellen Propaganda China als Alternative sozusagen zum Westen, zumindest politisch dargestellt wird und ökonomisch. Wie wird in der Propaganda der China behandelt? Herr von Marschall. Ich habe auch zwei Fragen zum Baltikum. Das erste, wir hatten kürzlich den estnischen Staatspräsidenten zu Besuch und ich habe da ein bisschen mit den Leuten, die für ihn Sicherheitspolitik machen, gesprochen. Und mich interessierte, ob eigentlich die russische Propaganda im Baltikum wirkt. Also zum Beispiel in dem Sinne, dass Leute, die sich kulturell als Russen fühlen und sozusagen national fühlen, in die Ostukraine gehen würden, um dort zu kämpfen. Das wäre ja aus deutscher Sicht was sehr Verständliches, denn wir haben zum Beispiel, ganz anderes Beispiel, eine Menge junge Islamisten, Hunderte, die nur durch Internetpropaganda dazu gebracht werden, nach Syrien zu gehen, aus Deutschland. Aber ich bekam die Antwort, nö, es gibt keine solchen Beispiele. Ist Ihnen das, haben Sie da irgendwelche Informationen? Ist bei Ihnen mal das Phänomen aufgetaucht, ob ein Russe aus Lettland oder Litauen oder Estland die Kreml-Propaganda oder die offizielle Darstellung so attraktiv findet, dass er das als seine Sache empfindet, in die Ostukraine geht? Oder denken Sie auch eher, nee, das findet nicht statt? Dann müssen wir auch nicht so viel Angst vor diesen russischen Medien haben, wenn es nicht stattfindet. Und man kann sich das ja auch erklären, dass es für jemanden, der seit 25 Jahren im Baltikum lebt und die EU-Mitgliedschaft und die Folgen erlebt, warum soll das denn für den attraktiv sein, russische Propaganda zu glauben? Das würde ich gerne wissen. Aber die zweite Frage, die ist jetzt sozusagen der Gegenschnitt dazu. Auch ich weiß nicht, warum ich, wenn mir ein Este sagt, er hat Angst davor, dass eben doch Russland auf die Idee kommen könnte, das Baltikum mit diesen hybriden Methoden anzugreifen, worauf ich ihm sagen könnte, nee, die sind so rational, das passiert garantiert nicht. Also da könnt ihr euch drauf verlassen, wenn der Putin sagt, es sei völlig absurd, dass Russland das Baltikum attackieren würde. Können wir uns alle drauf verlassen, ist schon in Ordnung. Ich weiß nicht, warum ich das glauben soll. Andrej Novak. Ja, vielleicht eingangs kurz etwas zu Regeln. Natürlich bedeutet die Abwesenheit von Regeln auch die Abwesenheit jeglicher Beschränkung von Macht. Und wir haben das mit der Charter of Liberties, der Magna Carta im Heiligen Römischen Reich diverse Regeln angefangen einzuführen, auch um die Macht zu beschränken. Und das ist sicherlich auch der Hintergrund, dass der Kreml eben dieses ablehnt. Meine Frage ist aber eine andere. Frau Timchenko, Sie hatten gesagt, dass der Kreml die Macht hat, sämtliche Medien von ihrer Zielgruppe abzuschneiden. Und gleichzeitig hat Herr Lipsky gesagt, dass man den Austausch
intensivieren sollte. Und was ich auch sehr gut finde, also ich würde es befürworten, dass man eine 500 Millionen hernimmt, um Menschen aus Russland, aus allen 89 Föderationssubjekten, also legalen Föderationssubjekten, einzuladen in die Europäische Union, um bei Gastfamilien zum Beispiel zu leben für ein paar Wochen. Allerdings wäre dann meine Frage, ob das dann nicht auch abgeschnitten werden würde. Man hört es ja jetzt mit den Schulaustauschprogrammen mit den USA und auch Schwierigkeiten im wissenschaftlichen Austausch, ob dann nicht sogar etwa irgendwelche Strafgesetzparagraphen eingeführt werden könnten oder sogar Exit-Visa. Danke. Barbara Freitag. Ja, ich spreche für das EU-Russland-Zivilgesellschaftliche Forum und ein neues zivilgesellschaftliches Zentrum, das in Prag gegründet worden ist, was genau gegen diese Dig-in-Logik versucht, heute aktiv sich für die zivilgesellschaftlichen Akteure im postsowjetischen Raum zu engagieren. Ich möchte gerne darauf eingehen, was Maria und Galina gesagt haben. Also als erstes hat man natürlich in den Ohren, wenn Galina sagt, dass die EU jetzt schon zu spät ist, das hat hier in Deutschland sofort die Resonanz, dass wer zu spät kommt, vom Leben bestraft wird. Also ich denke, das ist etwas, was wir auf jeden Fall wahrnehmen sollten, dass hier auch eine neue Dynamik einfach gefordert ist. Wichtig ist die Verbindung, die Sie gemacht haben zwischen den Medien und den NGOs. Da ist der Fall Simin ja nur einer, der die beiden Themen verbindet. Aber was Simin sagt, was Sie zitiert haben, gar nicht daran zu denken, Neues zu schaffen, sondern das zu erhalten, am Leben zu erhalten, was noch am Leben ist, das reicht natürlich meiner Ansicht nach überhaupt nicht. Wir haben sehr, sehr viel mit NGOs in dem letzten Jahr konsultiert und man kommt immer wieder darauf, preserve and create, also beides ist verlangt. Es muss in der Tat erhalten werden, was da ist an Kompetenz und so weiter, aber es muss auch neu gedacht und neu geschaffen werden. Wir hatten hier im Dezember, da war ja Maria auch da und auch Galinas Stellvertreter aus Riga, ganz klar die Idee, keine Großprojekte in der Medienlandschaft, sondern kleine, vernetzte Kleinprojekte und nicht nur Medienprojekte, sondern mit zivilgesellschaftlichen Projekten, mit der kreativen Klasse, mit Bloggern, mit Filmregisseuren, mit Theaterprojekten, vernetzte kreative Landschaft. Wir hatten das damals Archipelago genannt, eine Landschaft, die entsteht, die so leicht auch nicht zu kontrollieren ist, weil sie eigentlich auch was Unberechenbares hat und auch etwas an Lebendigkeit, die nicht nur durch Kontrolle unterdrückt werden kann. Und das Zweite ist, hat heute Morgen den ganzen Tag schon im Raum gestanden, zurückkehren zu den Themen, die eigentlich die Gesellschaft interessieren, jenseits von Krieg, Propaganda, aufgeputschten Emotionen, soziale Relevanz in der Berichterstattung, auch in der Arbeit unserer NGOs. Es gibt ein sehr interessantes Projekt von Agora, ja in Kasan, heute eine Plattform einzurichten für Menschen, die sich Klage führen gegen Fehler und Unterlassungen im medizinischen System. Das hat einen großen, großen Anklang, weil es relevant ist für die Menschen. Und ich denke, das ist auch eine Aufgabe, sowohl im Journalismus wie in zivilgesellschaftlicher Aktivität überhaupt, den Bezug selber auch wieder zu schaffen zu dem, was in der Gesellschaft relevant ist. Ich lasse es jetzt mal dabei, aber... Vielen Dank. Damit kommen wir hier zurück auf das Podium. Wir haben insgesamt noch 10 Minuten Zeit für die 3 Antworten. Ich muss Sie also bitten, sich kurz zu fassen. Fangen wir in der gleichen Reihenfolge an. Galina. Я попытаюсь по порядку ответить. Я старалась записывать. Первое по поводу правила или нет. Видите ли, в чем дело? Здесь, может быть, у нас возникло непонимание в терминах. Я считаю, что отсутствие правил – это принцип, но это не правило. Он действует, исходя из своих убеждений. Это принцип его жизни. А правил не существует. Поэтому я не вижу в этом противоречия. Почерк врача. Простите, я записала своим почерком так, что я не помню, не могу разобрать ваш второй вопрос. Простите, Богородица.
А, да-да-да, простите, по поводу репутации. Видите ли, в чем дело? Мое мнение таково, что он не ищет признания среди мелких правых партий в Восточной Европе. Он считает, и это тоже его, как бы, как мне кажется, убеждение, что я буду настолько сильным, что ко мне сами захотят присоединиться, сами придут, или, я бы сказала грубо, приползут. Потому что кто-то испугается, кто-то захочет примкнуть к сильному, а кого-то можно и дать, например, денег, и он можно за это купить. Но сам он больших усилий не прилагает. Что же касается Запада, то я недаром упомянула Мюнхенскую речь. Как мне кажется, это был ключевой поворот. Он ясно и недвусмысленно сказал, и это повторил Андрей, эту же позицию, которую потом они транслировали. В Мюнхенской речи он сказал, мы пришли к вам с протянутой рукой, а у вас двойные стандарты. Вы посмели заметить, что у нас есть недостатки? Это разница в менталитете. Если ты мне друг, ты мне не скажешь о недостатках. Ты будешь меня хвалить. Вот тогда он обиделся, насколько я это могу считать. И тогда и был вот этот поворот к тому, что тогда вы не друзья, а враги, а с врагами мы поступаем, как мы хотим. Правил нет. Примерно так. А что касается контрсанкций, это был вопрос не ко мне, поэтому я могу только прокомментировать очень коротко про контрсанкции. Я обратила внимание, в одной из телевизионных передач довольно известная российская певица рекламировала майки, футболки, на которых было написано что-то такое «Нам плевать на ваши санкции». И когда у нее спросили, а что так, она очень убежденно сказала, что Запад ввел санкции, и западные страны отказываются поставлять нам продукты питания. Вы понимаете, вот где сработала пропаганда. Они полностью извратили. И именно здесь, простите, была недоработка моя и моих западных коллег. Мы очень плохо осветили, что санкции касались кучки проворовавшихся чиновников. А Путин ввел к санкции, и Путин запретил ввоз еды. Понимаете? Но в умах большинства россиян это именно так. Запад отказал нам. Они чувствуют себя как будто Ираком при Саддаме Хусейне. Нам отказали в еде. Запад не поставляет нам еду. И именно так эта пропаганда и работает. Они извращают самые, как бы, очевидные вещи. Про защиту таких людей, которые, видите ли, в чем дело. В России очень идет большая дискуссия, кого считать журналистом, кого не считать. В таких случаях я говорю, не знаешь, как поступать, поступай по закону. Пока мы, конечно, можем считать всех пропагандистов государственными служащими. Но тогда под слово «государственные служащие», то есть всех сотрудников федеральных каналов или государственных, мы можем считать не журналистами, а госслужащими, чиновниками. Но тогда под это попадут и те люди, которые на самом деле честно выполняют свою работу, потому что ведь журналистика есть не только общественно-политическая, есть автомобильная журналистика, есть лайфстайл, в конце концов, есть как бы бизнес-журналистика. И это российский феномен, например, что роль главных общественно-политических изданий в России сейчас выполняют бизнес-газеты. Это «Ведомости» и это РБК. Я нигде такого не видела. Это главное общественно-политическое издание. Поэтому я бы сказала так. Мы должны защищать всех. Если суд докажет, например, или если мы обратимся в судебные инстанции и суд докажет, что этот человек действительно призывал к убийству, тогда мы не будем его защищать. Но до того мы обязаны защищать, невзирая ни на что. Мне кажется, что так. Да, все. И можно, я один ответ у меня по поводу социальных тем. Видите ли, или по поводу Балтии ответить. Я могу сказать, что в Балтии мне неизвестны случаи. Мне кажется, что был только один случай в Латвии, когда кто-то пытался уехать на Донбасс. И общее настроение среди людей, насколько я могу судить, да, Путин поступил круто. Но к нам не нужно лезть, у нас своя жизнь. Все-таки
страны Балтии очень как бы умеют огораживаться от влияния. Да, нам нравится, что делает Путин, он крутой парень, но пусть он будет крутой по ту сторону границы, а мы будем ему аплодировать. Примерно такое отношение. Вот, спасибо. Спасибо. Я отвечу на два вопроса. Первый о границах между журналистикой и пропагандой, да, потому что это вопрос, на который постоянно приходится отвечать каждому из нас в повседневной практике, да, в очень широком каком-то смысловом поле, да, от какой-то собственной профессиональной деятельности, да, до существования, ну, не знаю, в Фейсбуке, да. Дело в том, что, ну, помимо всего прочего, Кремль прилагает огромные усилия, чтобы стереть эту грань, чтобы сказать, что, ну, все относительно, и любая журналистика в некотором смысле пропаганда, да? Поэтому, видимо, задача людей, считающих себя журналистами, эту грань, которую постоянно пытаются демонтировать, как-то все время ее заново еще и еще раз проводить. Но мне кажется, что здесь очень важно разделять этическую оценку происходящего и какие-то практические последствия. Практическими последствиями действительно должен заниматься суд. Но, конечно, общественное сочувствие вокруг фигуры Гальденцвайга, да, оно должно иметь некоторые рамки. Именно потому, что его профессиональный статус, он как бы, как бывает, яблоко с бочком, да, он проблематичен. Это первый вопрос. И еще хотела ответить Барбаре, сказав примерно вот что. Конечно, никогда нельзя сказать, что поезд ушел окончательно. Да? Если есть полустанок и рельсы, да? Но мы просто знаем, что поезда здесь ходят не по расписанию. Но рано или поздно какой-то следующий поезд приедет и повезет. Но в ситуации игры без правил, о которой говорила Галина, очень важно, чтобы те, кто пытается как-то помочь движению поездов наладиться, чтобы они были готовы к более быстрому реагированию. Мы понимаем, что на Западе существует определенная инерция, скажем так, делопроизводства, что очень трудно заново создавать новые инициативы, новые платформы и так далее. Но вот сейчас в ситуации с законами о нежелательных организациях, это, мне кажется, хорошая точка для перезагрузки. И, может быть, для создания платформы, которая помогала бы и новым проектам, которые действительно даже в путинской Москве, даже в путинской России постоянно продолжают самозарождаться, и тем проектам, которые борются за существование сейчас. Последнее слово у Андрея. Что я должен сказать? Уважаемый суд, да? Да. Позвольте мне сказать последнее слово. Да? Короткое. Борис, ну, когда я говорю про санкции, я говорю о санкционной войне как таковой. Галина эту мысль поддержала, то есть развила в правильном направлении. Санкционная война как таковая воспринимается в российском обществе так, как вот я об этом сказал. Да? И в известной степени, с моей точки зрения, нравится это или не нравится, но я считаю, что это один из способов укрепления путинского режима. Потому что им нужна и ограниченная изоляция, и постоянный враг, особенно в наиболее чувствительных областях. Вот и все. Вот об этом идет речь. А не о том, что там не надо было какие-то санкции вводить. Ну, наверное, надо было. Кстати, коллега почему-то лишила мою новую газету статуса одной из основных общественно-политических газет. Вот дружим, вроде бы, все хорошо, и вот так вот садишься и говорят: «Ведомости», «Коммерсант». Так, ну ладно. Про Китай. Простите, можно я прокомментирую эти нападки? Все-таки тираж и посещаемость «Коммерсанта» и РБК. На сегодняшний день после ухода ленты.ру, ну, старой ленты.ру, РБК лидер рынка, да. И у них 15 миллионов уникальных пользователей в месяц аудитория.
У коммерсанта 7 миллионов. Простите, это, конечно, несравнимо. Можно быть очень влиятельной газетой, но не очень широко распространенной. У нас 4 миллиона. Вот нормально, нормально. Нет, я не для этого приехал сюда. Значит, по поводу Китая. Значит, у меня в руках последние материалы июньские Левада-центра, социологического центра, наиболее, так сказать, достоверного. К вопросу о врагах и друзьях. Значит, Китай, к нему отношение очень хорошо и в основном хорошо у 80% населения России. А в разные степени плохо у 7%. И полностью обратная ситуация в отношении США. В США плохо и очень плохо считает 73%. А Европейскому Союзу как-то удалось немножечко показать, что они не такие плохие, как США. К ним плохо относится 59% населения. Плохо и очень плохо. Значит, Китай в пропаганде – это стратегический партнер, это возможная замена источников финансирования, кредитов, что неправда, потому что это не источник для кредитов. У Китая совершенно другая политика в этом смысле. Так? Но вот так называемый восточный поворот – это один из элементов пропаганды. Вот вы говорите «изоляция», «изоляция», ничего подобного. Вот есть большие, так сказать, мощные куски мира, вот, которые с нами дружат. Это по поводу Китая. Насчет монополии. Ну, конечно, Борис, трудно сравнить нынешнюю историю по возможности к доступу к источникам с тем, что было в Советском Союзе. А я помню похороны Сталина, между прочим. То есть я давно живу просто. Значит, конечно, есть доступ, но это не отменяет того, что основным источником является телевидение. Я даже назову цифру. 90% граждан, в том числе и те, кто пользуется альтернативными источниками, считают основным источником информации общественно-политической и международной телевидение. Вот, собственно говоря, и ответы на вопросы. А телевидение – это не средство массовой информации, а, в общем-то, средство пропаганды в этой части. Потому что там остались хорошие передачи, но они никак не связаны с общественно-политической тематикой. Вот, собственно, ответы на эти вопросы. Благодарю. Vielen Dank jetzt auch für die kurzen Antworten zum Schluss. Wir haben, gehen jetzt zum Mittagessen. Punkt 14 Uhr werden wir hier zur Fortsetzung zurückrufen. Ich wünsche guten Appetit.